продолжается значит съезжаем мы сейчас с буковецкого перевала вот, Карпаток впереди меня Горбатый запорожец было видео об этом запорожце ярко зеленого цвета сейчас он едет с прицепом человек уникальный творческой инженерной мысли, Володя. Значит, едем мы в верховину к Василю. Когда-то мы там э, заезжали у него, значит, это там база отдыха, куча ретро автомобилей, мотоциклы. Вот, мы к нему заедем и, значит, сейчас спускаемся с перевала. Запорожец. Ярко-зеленый, ну его сейчас не видно. Он ну, вот везет прицеп, там такой у него переобла переобладанный домик. Вот такая красота тут на перевале на самом спуске. Татьяна сзади меня. Значит, ну приедем, сделаем обзорчик, посмотрим. Он там придумал в этом прицепе. Я я впервые буду видеть этот прицеп. Вот. Но будет интересно. Так, Диана, у нас все нормально там с дорогой, да? Где? Ну с этой вот. Нормально. Понял. Все? все хорошо. Ты мне это водички. Водички, дай попить. И за дорогой, что-то интересное будет, э, фотографируй. Угу, хорошо. Фотоаппарат в бардачке. Так, внимательными Но все что надо быть. А тут как бы так ехать стрёмненько. Ну, в общем, спускаемся. Вот такой вот перевал. Так, короче, мы приехали. Почти. Все пару метров И заехаем на территорию. сегодня заедет. О, красавчик, цвет у него. Все, приехали. Потом обзорчики будут. Короче, вот так вот расположились мы на берегу речки Черный Черемуш. Володя отцепил свой прицеп спальный, потом сделаю обзор его. Завтра, наверное. Сейчас он сдает в зад, выезжает, и тут мы палатки будем наши стаи. Диана вон любой речкой. Так, Татьяна с Машей тут. Мой автомобиль тут. А база отдыха Василия называется Пицкелою. Вот там. Тут такая красота кругом. Карпаты. Так, тут палаточный городок рядом с нами. Э, дети с Киева. Мы уже познакомились с руководителями. Никто не против, будем общаться. Так, вот такие вот горы. Тут куча музеев. Есть хата, где снимали кино. Параджанов, режиссер. Тени забутых предков. Ну, обалденно, обалденно. Завтра у нас насыщенный день. Экскурсии. Вот горы. Клево. Ну вот еще один сюрприз. Приехал наш еще один друг. Варела. Откуда из Бомбея? Знаешь, фильм. Да, Бомбей там хорошо там не бомбят. Як доехал. Ты добрый. Конечно. Ты вылекался? жил здоров. Ну, я... Я Здравствуйте. Я не буду ставить. Я на голову слабий. Ага, ну таке буває, буває. Ну що робити? Вау. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Вася. О, ну Володя, ти Знаю. знаєш, ми на автовиставці були Добре, разом в Косові. Так, все, ну я камеру виключаю. Так, да, вся банда в зборі, зборі коротше. Продовження буде. Красота, нет? Короче, мы тут решили проехаться на Валериной машине по Верховине, покататься чуть-чуть. Красота, горы, терем и так далее. Да, дядька Валера? Йо. Йо? Йо. Ты, ты пантруешь дорогу? Я, да, надеюсь, за телками. Ага, чтобы дорогу не перебегли. Понятно. Случайно. Понятно. Ну вот, наша, наша команда тут. Сзади все. Короче, не могу снимать нормально. Вот. Ну пока что едем так вот. Вон горы там наверху. Куда-то приедем чтоб... Так, ну и вот мы заехали. Именно заехали Валером Мерседесом. Вот такая вот красота. Сейчас Таня снимет, посмотрит, вернее, <coughs> локацию, как эта гора называется. Я еще толком не знаю. Ну вот красотень. Там в горах снег видно еще вдалеке. Вот верховина. Очень красиво тут все. Балдеж. Вон Валера Валера, витаем у вас на горе. На бук... Не, на верховине. Йо. Йо. Зараз Таня подивится, бо я уже запутался. Вот, еще вершины больше есть. Короче, красота неимоверная. Обалдежное место. Так, ну и чтобы вы по себе поверили. Вот он, Мерседес наш тут. Короче, заехал. Это вообще проходимая тачка. Ну вот так вот. Штирлиц пробирается в Альпах. Мы решили чуть-чуть песочком прогуляться. Это очень полезно. Короче, дороги тут. Ой-ой-ой. Якщо буде дощ, то нема чого сюди пхатися. Ну, в общем, ми з тої гори з'їжджаємо. Оглядовуємо, де ми були. А нам спускатися... Ой-ой-ой, ще далеко. Саме низ. Валера у нас керує, професіональний водій. Я, я держуся за руль. А, держимося за руль, Щоб да? Щоб не впав. Щоб не впав. Дівчонки, все нормально там. Маша, можешь не закрываться, я тебя не снимаю. Живи, да? Ай, ай пятачок! Ну и вот... Вот тут внизу дома. Красота, люди живут в горах. Файно, файно все. Красиво. Ну пока что так вот останавливаю съемку.